Сегодня вышли пораньше в огород, чтобы сжечь вот эту траву. Она уже подсохла. Ну, тут не трава, тут вон бодылка от помидоров, от петрушки, тут огурцы, разные листья. Вот это надо все сжечь, пока ни соседи, никто белье, тряпки не повесил. То обычно, как только приезжаешь этим делом заниматься, так начинается шкандаль. Ладно, надо поджигать быстрее, пока никто ничего не повесил. А, ветер хороший дует. Хорошо горит. Трещит. А тут сейчас еще несколько минут и все сгорит. Остатки сейчас. Быстренько это все закончим. А вот, не прошло 15 минут. Тут все. Вот. Собрали. На одну кучу подожгли. Сейчас оно тут догорает. Вот. Дотлеет. А потом разбросаем по огороду, и удобрение будет. Вот эта вот куча, когда-то мы давно сожгли. Сейчас я разбросаю по огороду тут, да и все. Ну, потом забудем. Так что вот такое дело у нас тут сегодня небольшое, но оперативное. Он горит. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Вот и все. Вот. С этой стороны кучу, которая была тут, зала, все такое. И эту. Вот она, где была сегодня бодылка, трава. Все перегорело. И тут уже теперь пусто, ровненько, все готово.